Вот такой завтрак. С утра судачок. Салатик, капуста. Взял с собой икру еще. Красиво. 2 блинчика. И чай. 700 рублей. Вот это обалденная вещь, икра сделана. Просто классно. Карася, судача, икра. Все. Приятного аппетита. Ребятули, покушали. Ну, как я и говорил, 15 минут 12-го. Я-то проснулся 8:30. Пока встал, пока разбудил сам себя. Было 9. Как стало 15 минут 12-го, ну я не знаю. Но главное, я поел судака, взял с собой икру. Икра вообще бомбезная, запеченная, не запекают ее. Дождь идет, туман, Макрон стоит, ждет. Грязный, смысла нету мыть, естественно. Мы же не в Сочи, там, где когда дождь идет, машины только чистеют. Чистые реально, потому что пыли нету и грязи. Макронище, Макрон. Погнали. Помчали в дождь, в слякоть, в снег. Ну, естественно, не ночью, ребята. Никто не заставляет никого ехать ночью. Вы о чем вы говорите? Все хорошо, с бэком все хорошо. Пока что. Все, выезжаем. Вон, вижу 2 парочка едет, он светит. А за ней еще кто-то. А за ней кот задом не вперед. Не к тому плану, чтобы выехать успеть, чтобы пацандры не оттормаживалась, пока я буду разгоняться. Вот. Доброе утро, страна. Какое там? 18 ноября. Красный день календаря. Шучу, это 7 ноября было. Все, сейчас он тот пацандрей проезжает. Где он там? Вон он. Вот он. И мы выпуливаемся. Давай, пацандрей, газуй. Все, погнали. Пока ветер без камней. Вам хорошего настроения, приятного просмотра, здоровья побольше. Но настроение должно быть у вас потрясающе. Это у меня, я уже с вами говорю, у меня уже настроение какое-то классное, как не в себя просто. Все, пока ветра без камней, без льда, без снега. Реверанс вам, естественно. Вот такая вот погодка крутая. Ё-моё, такое ощущение, как будто сейчас лед будет сыпаться, а не снег. Поэтому надо быстрее валить. Быстрее проехать этот курган. Потому что курган там вечно машины сдувают. Так что прям должно быть интересно. Нет, интересно всегда. Без приключений. Ну что, ребятки, вот такая вот погода стоит. Тюменская область. Привет, только въехал. И Омская. Пока-пока. И сразу, только что был дождь в Омской области. И тут сразу, пожалуйста, полетели белые мухи. Да так много и так мелко в Тюменской области. 18 число. 11:30. Едем в Самару, городок. И уже есть даже загрузка в обратном направлении. Поедем обратно в Новосибирск. Только не Самары, а из Ульяновска. Я в Ульяновске один раз проездом был. И то ночью, и то не помню. Был под эйфорией, потому что спать хотел. Нас же заставляют по ночам работать. Шутка. Дорожки расходятся уже. На Тюмень прямо пошла, а на Самару, как обычно, через Курган, Челябинск, Уральские горы направо. Лишь если только на Тюмень поехать. Уральские холмы там будут, а не горы. Попроще, конечно, там ехать. Но в этот раз нам не туда. Стела вот такая.
Миша. Миша. Ишим, конечно. Ой, нифига мотнуло. Ишим, что такое? Что так мотнуло? Что я тебе сделал? Привет, привет, Машем. Вот там он находится. За снеговым циклоном не видно. Снег тут обещают. Местные скидывают. Все попадало. GoPro-шка под педаль залетела. Офигеть, это ж надо. Вот так вот. Ишиму привет. Курган 330, Челябинск 590. Сегодня будем отдыхать либо на привале, либо садка. Конечно, бы хотелось до садки дотянуть. Чтобы что? Да просто, чтобы ничего. Эй, как он туда залез? Нифига его. Бедолага. Офигеть. Ну хоть не опрокинулся. Вот он наискось, и потом, видать, его швырнуло, что он так... Ё-моё. Да скользко начинает становиться, ребятки. Погода, гляньте какая. Была так хорошо, дождик шел, думал. А вот тебе Тюменская область. Так сказать, первый сибирский регион, да, вот если со стороны запада ехать. Устроил нам тут 0 градусов. Лишь бы в -1 сейчас не переросло. А то вот это вот все будет как на катке. И северный ветер. Ветер, да, если мы на запад едем, там север, соответственно, прям вот так вот снег. С севера чуть ли не 90 градусов в бочину бьет. Вот так вот. Пурга, вьюга, как это правильно называется. Может рейс во Владик. Только не тот Владик, а наш южный Владик. Во Владикавказ. Там потеплее будет обстановочка. Ну вот и Курганская область. Дарит нам свой подарок. Как я и говорил, надо быстрее проскакивать. -1. -1. Но пока от машины из-под колес летит вот эта вот всякая штука, можно ехать смело. Ну как смело? Ехать смело, но бояться. Пока-пока, Тюменская область. Воу. Что такое? Что-то шуряет. Ну и Курганская область, Урал. Привет. Пока ничего по пейзажу не поменялось. За зиму быстро началось-то. Я не готов к зиме, я не готов. Хочу всю зиму в Новороссийск ездить, или Краснодар, или в Армавир, или куда-то Владикавказ. Ну ладно, на худой конец по перевалам в Сочи. Фиг с ним. Давайте в Сочи всю зиму. Горные перевалы. Потерпим. Мишка машет рукой из Частозерья. Давай, Мишка. До новых встреч. -2 уже. Щетки вообще замерзли. Надо выйти их струсить, остановиться негде. Вот реально. Снежище. -2. Дорога превращается в пирожок, точнее в каток. Курганская область. Он сдувает тачку. Мы легенькие с вами вообще. Ух, ребятки, моя фура валит боком.
Вот это сейчас у меня аж бабочки в животе. Че кто там, че кролики, че зайчики. Фу, ё-моё. Нифига себе ветрища. Все, короче, боком еду. Мама, не горю. Я чуть не посидел 3 раза. У меня что-то волосы. А ну, надо проверить, не выросли волосы. Фу. Как дунуло. Прицеп по той стороне. Я вот сюда, блин. Ё-моё, еле выровнялся. Еще скользко так. Как обычно, Курганская область. Все, я не хочу сюда ехать больше. Дайте мне юга. Ё-моё. Я и не быстро еду там. 60 всего лишь 6. Да, ребятки, 65 даже много. Много, кошмар. Ветер. Ой-ой-ой-ой-ой, сдувает. Сдувает. Легкий, потому что вообще на повороте на это несет вот туда. Ну и плюс, соответственно, скользко. Офигеть, еще один коллега снесло. Блин, вилы. Пацана спрашивают у него там он в канале или нет, там может что помочь. Молчит, сидит в кабине, молчит. Вообще, ребятки, жестко. 30 километров в час еду. Сносит и складывает. Ветрище. Вот оттуда, вот сюда. Жесть. Ё-моё. Что ж такое, Курганская область, что с тобой? Тут ветер, деревья падают. Да гроза, блин, непонятно, как торнадо. То ветрище такое. Тачки сносит вообще. Сейчас увидел DL Trans и женщина за рулем, дальнобойщица. Говорю, женщинам-дальнобойщицам, говорю, физкульт, привет, такая. Привет, говорит, адреналина, говорит, полные штаны. Ну страшно, конечно, всем сейчас погодка, я же говорю, жуткая, просто жуть. Не посыпает, посыпалок нету. Наверное, песок кончился, в России песка нету. Заказывайте песок в Ростове. В Ростове дофига, ребят, песка. Заказывайте. Привезут, доставят там сколько хотите. И будет у вас пыльные бури, как в Ростове бывает. Песчаные, ё-моё. Да, ребятки, куча свежачков вообще. Хорошо, что не перевернуты. Просто пацаны съехали, но все равно повреждения, конечно, в тачке есть. Хорошо, что так. Вторую, да, мы так наблюдаем. Ой, как скользко. 30 км в час. Аж страшно ехать. Жесть. Ой, караван со стороны Челябы. Со стороны Кургана. Еще до Кургана не доехал, но он тут где-то рядом. Километров, может, 20 осталось. Просто какой-то, не знаю. Ну, тут коньки одевать, короче, можно клюшку, шайбу и погнали играть в хоккеек. Курган. Постоянно такая тема. Ребятки, это все свежачки, которые вот-вот съехали. Скажу, благо, что так. Без последствий, без перевертышей, без там демеджа какого-нибудь. Ну, я имею в виду такого серьезного. Скользко, согласен. Жесть. Еще и ямы такие. Ну, Курганская область, вот это, конечно, да. Да, ребята. Асфальтик так, да? Отражает фарки. Кайфовое зеркальце. Мама дорогая, кого я вижу? КДМ-ка. Сыпет, посыпает. Не прошло и 2 часов. Ну это понятно почему. Это показуха перед Курганом. Тут уже до Кургана осталось чутка.
до первого Курганского круга. А так 2 часа ехали по льду. Тут уже скорость чуть побольше, со скоростью КДМ-ки иду. Уже зацеп хоть есть. Небольшой. Ну, проскальзывают колеса, ну, если нажать чуть сильнее на газ, ну, немножко, да, проскальзывает, но уже хоть 60 еду, не 30. Зацеп чуть-чуть появился. Давай, родной, сыпь. Сыпь прям гору, вот как в Сахаре. Насыпь, лишь бы ты сыпал. Только сыпь, не останавливайся, прошу тебя. И, конечно, фура машина тоже интересная. Тут, когда чересчур много песка, говорю, как в Сахаре сыпь, она тоже не поедет. Тут чуть переборщил и все, тоже будем альмовать. Так что тут надо знать меру. Ну, надеюсь, они опытные ребята, КТМщики. Они знают, сколько надо сыпать. Сыпь, дружище, сыпь. Только не останавливайся. Сыпь, вот прям красавчик. Друже, ты куда? Ты чё? Ты нас покинул. Вот предатель, а? Ну, предатель просто. Ну, все, реально, только он уехал, да. Все, вот оно. О, видите? О. Пробуксовки 40. Ну, вот как вот так можно взять было и кинуть? Мы на него надеялись. Не только я, сзади меня уже колейка целая. Эх, все так хорошо начиналось, вот как всегда. Нету вот постоянства в этом мире. О моё, да что ж такое-то, вы посмотрите. Похоже, недавно случилось деловые линии. ПРСТ. Лапками вверх. Е-мое, нихуя свернуло. Надеюсь, водитель не пострадал. Жуть. Вот потому что КДМки, блин, вот где они были? Вот 2 часа реально. Вот я еду, ребята. Да мне кажется, я целый день уже еду. Уже 4. Поскольку я въехал в снег. Тюменский в 11 часов дня делал, уже 4. Еще до Кургана не доехал. Где КДМки? 5 часов я ехал в снегу. Вот только была одна КДМка. Вообще, блин, да они должны были тут стоять на каждом вот таком съезде КДМки. Чуть снег и посыпали сразу. Офигеть, конечно. Не знаю, ребят, сколько уже... Вот пока я еду, еще один прилег. Просто пипец. Да это вообще так страшно. Еще один прилег. Устал, наверное. Из-за того, что не чищена дорога, не посыпана. Какой закатище, закат над Курганом. Что я все еду Курган до Курган, когда же он уже начнется, это город там. Закат, слушайте, вообще потрясающий. Не такой, тут как-то более рыжий на телефоне, а так он розовый. Вообще. Асфальт хоть сухой стал, хоть чуть-чуть прибавил, что ехать хоть можно. Наверстывать 5 часов непонятно какой дороги. Машинку достают, полуторку, пытаются краном ее приподнять. Ну вот лес хоть защищает от бокового ветра, это хорошо. И опять пролетаем мимо Кудыкиной горы, кафешка. Все, хочу заехать, попробовать. Шашлык, говорят, там вкусно. Но это только говорят слухи, там далекие, через 3 там человека. Колено, как говорится. Пока сам не попробуешь, не оценишь. Ну, как-нибудь мы туда заедем. Вот и до Кургана добрались. Курган. Тут вроде чистенько все. Машем ручкой. Привет, привет, Курган. Вот такой закат над Курганом. Ай, красиво как. Блин, было еще чуть лучше.
Ну, стать негде было, я бы сфоткал. Вот такая вот игра теней. То есть там светло, да, и вот видно только темные участки там домов, трубы, как пыхтят. Прикольно так. И поедем уже до второго кольца. И уже дальше до Урала. До Челябинска. Мы и так по Уралу едем. Это основная стела Курганская. Ух, как ее видно. Хорошо. И подсветка еще. Почему-то телефон как-то ярко снимает. Прям вообще ярко. Не так, как я это вижу. Все, Курган. Пока-пока. Маша тебе ручкой. Камни. Как в простонародье говорят, камни, типа курган. Ну там по рации слышишь, там сколько до камней там ехать. Курганская область. Пока-пока. Разочаровала дорога курганская, ямы какие-то. Ужас просто. Можно без колес поставаться. Ну и плюс заброшенка. Никому не нужная. Один черепыжик едет, бедолашка, и то не до конца он дочистил, кинул нашу толпу все и решил постоять. А вы езжайте дальше, гальмуйте. Вот это вот Курганская область была. Ну и Челябинская область. Привет, Маша. Посмотрим, что здесь. Только что снег срывался. Фарами машина светит встречно и видно, как снег шел. По-моему, его уже нет. И это не может не радовать. Ну вот и до Челябинска добрались. Нету снега, сухая дорожка. Класс. Где тут пробка, мужики, терпите. Пробка конкретная. Мы едем, они стоят. Челябинску машем. Привет, Челябинск. Вот туда прямо. А мы идем на объездную. И сейчас будет палка о двух концах. Где стать на стоянку, то ли до Садки попробовать доехать. И не простоим ли мы на Златоусте. В этом самом. В снегах. То ли на привале стать. Непонятно. Можно и на привале стать, сейчас посмотрим. Держитесь правее. Время-то уже 8:30. Пробка просто жесть в сторону Кургана. Вон аж туда, оттуда, я не знаю, километров около 10 точно. Светофор реверсивный так работает. Ужас. Матюки стоят в рацию. Ну, ребята, которые стоят, естественно, говорят, уже час стоим там. Не двигаются. Не, после того, как взвесив за и против, стоит ли ехать до Садки, то лучше остановиться на привале. Потому что там, в горах, сказали, все подъемы стоят. Из-за того, что снег. И типа висят машинки на Златоусте и так далее. Вот еду сейчас машиной, общался. Поэтому становимся на привальчик. За ночь, может, там пообшикают, посыпят. И с утречка, ну как обычно, с утречка в 11-12. Хотя нет, завтра надо выехать по-нормальному. Ну, по-нормальному в 11-12. Блин, наоборот, не по-нормальному. Часов в 9 хотя бы. Как ранняя пташка. Уже стоянка практически забита. Что, вторым рядом будем стоять? Ну давай, вторым. Привал Челябинска, объездная, привал Луговой. Время 9 вечера. Привалчик-то забит неплохо так. 2 ряда практически заставили. Вот тут, может, кстати, ни разу здесь не стоял вдалеке. До кафешки идти, правда, метров 150. Что-то далеко. Нет, надо, чтобы дверь открыл и дверь сразу в
кафе попал, как дверь в Нарнию. Так, а что у нас тут стоят? О, можно рядом с вольвечником стать и по прямой до кафе шкандулять. Нормально? Тут стоянка. Я думаю, пойдет. А по идее можно было бы вот там втулиться с той стороны. Типа вот сюда. Только спереди. А там у нас... там какая-то фигня. Нет, не втулимся. Ну вот и все. Вот приехали. Что такое? Что превышение скорости? Я стою, а у меня превышение скорости. Все, друзья, рабочий день закончен. Поехали мы сегодня с аварии, вообще перевертыш эти, так вообще какой-то ужас и кошмар. Что у меня с нарзанчиком? Аж во рту пересохло. Ой, какая гадость ваша заливная рыба. Уже третий день, уже газа выдохлись. Вот, короче, вообще ужасная дорога, ужасная трасса Курганская. Просто убитая, неухоженная. Это просто кошмар. Вот. Добрался. Челябинская объездная, привал Луговой. Все, стоим, отдыхаем до завтра. Так как в горах там снег, и то же самое творится, как и в Курганской области. Все. Вам спасибо. Всего самого хорошего, наилучшего. Самое главное, ребятки, это здоровье. Берегите здоровье. Или как? Берегите землю, мать вашу. Также и здоровье. Не забываем лайк, подписка. Всем всего хорошего. Всем пока-пока. Что, не пора его глушить? Сколько там? Минуту хоть прошло? Минуту 26 я проговорил. Значит, нормально. В тишине посидим. О, тишина. Класс. Ну, автономку надо включить. Минус 7 на улице. И в кафе. Легкий ужин. Куриная отбивная. Салат крабовый, 2 хлеба. И чай сейчас налил. Не помню даже сколько рублей. 300 что ли. Приятного аппетита. Ребятули, после такого вкусного ужина гуляю по стоянке. Хорошо, что я Макрона далеко припарковал. Как раз еда утрясется. Да так понаблюдаю, кто чем занимается. Ну, в основном просто все зашторились и спят. Лишь бы автономка работала. На улице минус 7. Поэтому очень хочется, чтобы она работала. Минус 7. А солярка летняя залита. Сейчас добавлю антигеля и немножко погоняю ее по системе. Тем более еще полбака. Мало. Антигель. И минут 10 потарахчу.